Завдяки грантам ДТЕК у енергодарських дошколят з'являються нові кабінети з сучасним обладнанням та меблями. У дитячому садку номер 3 завершуються роботи по створенню затишного творчого простору на свіжому повітрі. Театр під відкритим небом майже готовий прийняти діточок і познайомити їх зі світом мистецтва та літератури. Басейн дитячого садочку номер 8 після проведеного косметичного ремонту також очікує першого запливу малечі. Для дітей придбали спеціальні засоби для навчання їх плаванню. Проєкт «Невгамовні рибки» допоможе дітлахам правильно розвивати опорно-рухову систему. А це означає, що вони будуть рости активними і здоровими. Абсолютно новий кабінет для малювання вже працює в дошкільному закладі номер 16. Для юних художників організована шикарна ізостудія, обладнана всім необхідним для творчості. Тут є все – від парт, мольбертів до сучасних методичних посібників по малюванню. Мы закончили проект досрочно, закончили его до 1 сентября. Студия на сегодняшний момент работает начиная с 1 сентября уже. В нашем детском саду, это самый большой детский сад по городу, 257 детей на сегодняшний день находится. Эту студию посещает 9 групп. Дети, начиная от младшего возраста, заканчивая старшими группами. Значит, 9 групп в среднем посещают 180 человек эту студию. Что было до этого? До этого здесь находился методический кабинет. Коллектив родителей вышел с предложением на то, чтобы развивать действительно творчество детей. Мы посоветовались с коллективом и приняли решение, что мы отдаем методический кабинет детям и делаем здесь студию изобразительного искусства. Значит, что было закуплено в рамках проекта? В рамках проекта был сделан ремонт, была закуплена новая мебель, в частности, вы видите столы, стулья. Была закуплена стенка детская, были закуплены мольберты. Мы очень благодарны компании ДТЕК в том, что они сумели найти возможность, чтобы дети действительно развивались творчески. Еще хочу сказать, что мы обращались в социальную службу, говорили о том, что открыта студия. И на сайте детского нашего дошкольного учреждения мы разместили информацию о том, что студия работает, и мы готовы принять в нашу студию детей с такими освітніми потребами, інклюзивними потребами. Наступний проєкт переможець конкурсу ДТЕК – корекційний кабінет в консультаційному центрі дитячого садочка номер 10. Тут вже облаштовано 2 приміщення для проведення занять з дітьми, які потребують особливого догляду. Спеціальні розвиваючі ігри, методичні посібники та багато іншого обов'язково допоможуть добре вчитися і правильно розвиватися підопічним садочка. Мы уже 2-й год участвуем в этом конкурсе, потому что наша задача сделать максимум комнат, даже не одну комнату, а несколько комнат для деток, которые посещают консультационный центр. То есть это дети, которые не охвачены дошкольным образованием, а по какой-то из причин находятся дома. Но для того, чтобы деток социализировать, чтобы их приучить находиться в коллективе, для того, чтобы их где-то как-то и в развитии помочь родителям, потому что родители не педагоги, они учат, воспитывают, развивают как могут. А наша задача с точки зрения педагогов провести такую работу с этими детками, чтобы они пошли в школу и были такими же, как все. Для этого мы и создали вот эти условия, то есть открыли еще одну комнату. В прошлом году мы открыли комнату, где работает логопед с этими детьми, продолжили работу оформления психологического кабинета, то есть кабинета психологов. И вот здесь коррекционная наша комната, где будут заниматься с детками этими, и плюс еще с детками нашими, которые имеют статус, то есть они инвалиды и находятся в инклюзивной группе. Это дети, с которыми тоже нужно работать специалистами. Вот специальная программа создана для этих детей, и по этой программе специалисты проводят занятия. И для того, чтобы это не водить их с одной комнаты в другую или где-то в группу, вот здесь. Кроме тех условий, которые созданы, вы видите, масса игр развивающих приобретены. Работа в этом центре предназначена не только для этих детей, которые будут приходить с микрорайона, и дети, которые имеют инвалидность, то есть инклюзивные
инклюзивной освіти, но и дети всего нашего учреждения, потому что здесь будут проводиться занятия по разделу «Ребенок в социуме», ознакомление с правами ребенка, то есть та работа, которую будет проводить наш социальный педагог Александр Александровна Широких. Это 260 детей, они тоже будут охвачены работой в этом кабинете. На початку листопада проекти педагогічних колективів будуть презентовані громадськості. Але вже сьогодні можна впевнено сказати, всі ідеї, реалізовані у рамках конкурсу ДТЕК, зроблять перебування дітей у садочках ще комфортнішим. Євген Разіков, Антон Миргородський, НТВ.